И а когда Украина люди? для России да. стала врагом? Она всегда была врагом. А что же браты тогда лезли? Это вы лезли? Мы лезли? Это нам 500 лет не сдалось. 500 у вас не было, и, и, Ленин, дурачок, взял до вас... Создал. Почему? Прекрасно. прекрасно. А можно создал. детально про то, как что? Ленин створил Украину? Да когда, когда в начале века там украинцы бегали, бегали везде забором, блядь, да под забором. Угу. Их везде пинали, гнали. Ну, Ленин пожалел их. Угу. Решил их себе взять. Куда? Взял там немно, немножко России. А куда, куда он взял? Ну тогда была СССР. СССР тут уже была. Ну, там ну, в СССР да же был. А Ленин когда там Украину взял? В 22 А до 22-го года что тут было? А ничего не было, там не Малороссия было, Пусто было, да? Да, российские земли пустовали. Я удивился, вас... я не понимаю, знаете, насколько потужна освита была в радянському Союзе.